Представь, тьма – бесконечный космос, тысячи звезд. Но человечество навсегда заперто в пределах одной маленькой системы. Мы мечтаем о межзвездных путешествиях, но, возможно, это всего лишь иллюзия. Нас сковывают законы физики, биология и даже собственный разум. Почему мы, скорее всего, никогда не покинем Солнечную систему? Разбираемся прямо сейчас. Подписывайся, чтобы не пропустить самое интересное. Огромные расстояния. Когда мы говорим о путешествиях за пределы Солнечной системы, важно осознать, с чем именно мы имеем дело. Внутри нашей системы расстояния кажутся большими, но они несравнимы с масштабами межзвездного пространства. Например, свет от Солнца достигает Земли за 8 минут, а до Плутона он летит уже более 5 часов. Однако за пределами Солнечной системы цифры становятся совершенно другими. Ближайшая к нам звездная система – Альфа Центавра, в состав которой входит Проксима Центавра, расположена на расстоянии 4,24 светового года от нас. Это значит, что даже луч света, двигаясь с максимальной возможной скоростью во Вселенной, доберется до нее только через 4 с лишним года. Для сравнения, если бы автомобиль двигался со скоростью 100 км в час без остановок, он бы достиг Проксимы Центавра примерно через 48 миллионов лет. Взглянем на это с другой стороны. Представим, что Земля – это маленький мячик диаметром 10 сантиметров. Тогда Луна находилась бы на расстоянии примерно 2,5 метров. Марс – в пределах 150 метров, а ближайшая звезда – более чем в 10 тысячах километров. Это примерно как расстояние от Москвы до Южной Америки. Если бы мы хотели преодолеть его на современном космическом корабле, то даже самым быстрым из них потребовались бы десятки тысяч лет. Сейчас рекорд скорости среди аппаратов, созданных человеком, принадлежит солнечному зонду Parker Solar Probe, который вблизи Солнца разгоняется до 700 км в секунду. Даже если бы он сохранял такую скорость в течение всего пути, ему понадобилось бы примерно 17 тысяч лет, чтобы долететь до ближайшей звезды. За это время на Земле сменилось бы множество цивилизаций, и, возможно, само человечество претерпело бы значительные изменения. Таким образом, расстояния между звездами настолько велики, что даже при самых современных технологиях перелет к ближайшей звездной системе оказался бы практически вечным. Чтобы сделать его возможным, потребовалось бы либо научиться разгонять корабли до околосветовых скоростей, что пока невозможно с точки зрения современной физики, либо строить поколения кораблей, на которых родятся и умрут тысячи людей, прежде чем миссия достигнет цели. Оба эти сценария далеки от реальности, и пока мы остаемся пленниками нашей собственной звездной системы. Ограничение скорости. Представь, что ты решил добраться до самого далекого города на Земле, но у тебя есть только велосипед. Даже если ты будешь крутить педали без остановки, тебе понадобится невероятно много времени, чтобы до него доехать. Теперь представь, что вместо велосипеда у тебя есть самолет. Это намного быстрее, но даже самолет не поможет, если город находится не просто на другом континенте, а, скажем, на Луне. Космос работает по тем же правилам, но в еще больших масштабах. Даже если мы построим космический корабль, который сможет лететь почти со скоростью света, это не решит проблему. Ближайшая к нам звездная система так далеко, что путешествие туда займет десятилетия. А до более далеких звезд лететь придется сотни, тысячи, а может и миллионы лет. Скорость света кажется огромной – 300 тысяч километров в секунду. Это так быстро, что за одну секунду свет мог бы 7 раз облететь вокруг Земли. Но в масштабах космоса даже такая скорость выглядит медленной. Допустим, мы построили корабль, который летит со скоростью света. Это идеальный случай, но даже тогда он добрался бы до ближайшей звезды только за 4 с лишним года. А если бы нам нужно было полететь в другой конец галактики, то путешествие заняло бы 100 тысяч лет. Для сравнения, столько же времени назад по Земле еще бродили мамонты. Но даже если корабль разгонится почти до скорости света, например, до 99%, путь не станет намного короче. Из-за особенностей физики время для пассажиров на борту такого корабля замедлится, но на Земле продолжат проходить годы, десятилетия и века. Это значит, что если когда-нибудь люди отправятся в межзвездное путешествие, то, вернувшись, они обнаружат, что на их родной планете прошло огромное количество времени, и, возможно, никто их уже не помнит. Чтобы добраться до звезд за разумное время, нам нужны способы передвижения быстрее света, но все законы физики говорят, что это невозможно. Свет – это своеобразная космическая ограниченная скорость, быстрее которой двигаться нельзя. Так что пока мы не найдем способ обойти эту проблему, Солнечная система остается нашей космической тюрьмой. Разрушительное воздействие межзвездной среды.
Представь, что ты едешь на велосипеде по ровной дороге. Вдруг перед тобой из ниоткуда появляется рой мошек. Ты врезаешься в них на скорости, и хотя они крошечные, ты ощущаешь их удары, а некоторые даже могут попасть тебе в глаза или рот. Теперь представь, что вместо велосипеда ты мчишься на огромном мотоцикле со скоростью машины, а вместо мошек – камешки. Их удары уже будут болезненными. А если скорость еще больше, то столкновение может оставить вмятины. Теперь перенесем это в космос. Когда космический корабль мчится со скоростью, близкой к скорости света, даже мельчайшая пылинка превращается в пулю. Обычная песчинка, летящая навстречу кораблю, будет обладать такой энергией, что при столкновении пробьет его, словно пуля пробивает стекло. А если таких пылинок 1000, даже микроскопические частицы пыли при таких скоростях становятся смертельно опасными, как стая снарядов, разрушающих все на своем пути. Но это еще не все. Пространство между звездами кажется пустым, но на самом деле там есть газ, состоящий из отдельных атомов водорода. Когда мы движемся медленно, он не представляет опасности, но если корабль летит с околосветовой скоростью, то эти атомы превращаются в невидимый поток радиации. Он действует как струя горячего огня, обжигая и разрушая все, с чем соприкасается. Представь, что ты ставишь руку под кран с теплой водой. Это приятно, но если увеличить напор, вода начнет больно бить по коже. А теперь представь, что это не вода, а струя песка, которая несется с огромной скоростью. Она моментально сотрет кожу до костей. Вот так же межзвездный газ медленно, но неумолимо разрушает корпус корабля. Защититься от этого очень сложно. Нам понадобятся прочные экраны, но они должны быть такими толстыми, что корабль станет тяжелым и не сможет набрать нужную скорость. Это все равно, что пытаться сделать легкий велосипед с броней от танка. И пока мы не придумаем, как справиться с этой проблемой, любое межзвездное путешествие будет напоминать поездку через ураган, полный невидимых снарядов, готовых разорвать корабль на куски. Энергетические затраты. Представь, что тебе нужно катить вверх по горе огромный камень. Если он тяжелый, придется приложить много силы, и чем выше гора, тем больше энергии потребуется. Теперь представь, что гора бесконечно высокая. Ты толкаешь камень все выше и выше, но вершины не видно. Разгон космического корабля до невероятных скоростей – это как попытка закатить такой камень в гору, только вместо силы рук используется энергия. И чем быстрее мы хотим двигаться, тем больше этой энергии нужно. Реактивные двигатели, которые используются в современных ракетах, работают на топливе. Это похоже на работу воздушного шарика. Если отпустить его, воздух внутри быстро выходит, и шарик улетает в другую сторону. Только ракета выпускает не воздух, а горячие газы, полученные при сгорании топлива. Это хороший способ для полетов по Солнечной системе, но он совершенно не годится для межзвездных путешествий. Во-первых, топлива нужно так много, что его просто невозможно взять с собой. Если ракета летит к звезде, скажем, к Проксиме Центавра, ей нужно будет ускориться, а потом еще и затормозить перед прибытием. Для этого потребуется столько горючего, что его объем превысит размеры самого корабля в миллионы раз. Это все равно, что пытаться переплыть океан на маленькой лодке, но при этом везти с собой огромную гору дров для костра, который должен двигать лодку вперед. Во-вторых, реактивные двигатели работают слишком медленно. Даже если взять самую мощную ракету, которую мы когда-либо строили, ей понадобится сотни тысяч лет, чтобы долететь до ближайших звезд. Это значит, что экипаж не доживет до конца путешествия, и даже их правнуки не увидят конечный пункт назначения. Можно подумать, что решение – это ядерные двигатели, которые используют энергию атомного распада, или еще более мощные – аннигиляционные, которые работают на антивеществе. Но здесь есть другая проблема. Пока такие технологии остаются чистой фантастикой. Антивещество действительно может выделять колоссальную энергию, но его практически невозможно создать в нужных количествах. Сегодня производство нескольких миллиграммов антивещества требует многолетней работы и огромных денег, а для межзвездного корабля понадобятся тонны. Мы могли бы использовать солнечные паруса, которые улавливают свет звезд и двигают корабль вперед, как ветер раздувает парус лодки. Это хороший вариант, но такой корабль разгонялся бы очень медленно и даже в лучшем случае добирался бы до ближайших звезд за тысячи лет. Таким образом, пока у нас нет технологий, которые могли бы эффективно и быстро разогнать корабль до нужных скоростей, межзвездные путешествия остаются недостижимой мечтой. Мы словно первобытные люди, которые мечтают переплыть океан, но у нас нет ни корабля, ни карт, ни компаса. Мы можем представлять себе, как это будет выглядеть, но пока не знаем, как это сделать на самом деле. Отсутствие технологий для межзвездных перелетов.
Представь, что ты сидишь в маленькой лодке посреди огромного океана. Тебе нужно добраться до другого континента, но у тебя нет мотора, нет весел, только слабый ветер. Ты можешь плыть, но это займет так много времени, что ты никогда не увидишь Землю. Вот так же и с межзвездными путешествиями. Мы знаем, что где-то, там, далеко-далеко, есть другие звездные системы. Но у нас нет способов добраться до них быстро и безопасно. Мы пользуемся ракетами, но они работают на химическом топливе, как старые паровые поезда, которые сжигают уголь, чтобы ехать. Они хороши для полетов на Луну или Марс, но не для путешествий к другим звездам. Даже самые быстрые из них двигаются настолько медленно в космических масштабах, что путь до ближайшей звезды займет десятки тысяч лет. А что насчет более продвинутых технологий? Например, антигравитационных двигателей, которые могли бы отменить силу тяжести и позволить кораблю парить без усилий, или варп-двигателей, которые могли бы сжимать пространство впереди корабля и растягивать его позади, словно ты скользишь по движущейся ленте. Или даже кротовых нор, туннелей в ткани Вселенной, которые позволяют мгновенно перемещаться из одного места в другое. Все эти идеи выглядят захватывающе и звучат как нечто, что могло бы решить нашу проблему. Но есть одна загвоздка. Пока что они остаются чистыми теориями. Мы знаем, что кротовые норы могут существовать согласно уравнениям, но никто никогда не находил их в реальности. Мы можем представить, как работает варп-двигатель, но не знаем, из чего его строить. Это как пытаться создать самолет в каменном веке, когда у тебя есть только палки и камни. Ты можешь нарисовать красивый чертеж, но он не поможет тебе взлететь. Даже если мы придумаем, как построить такие двигатели, возникнет другая проблема. Откуда взять энергию? Варп-прыжки, кротовые норы и антигравитация требуют колоссальных запасов энергии, сравнимых с энергией всей планеты или даже звезды. Мы пока не умеем добывать или хранить столько энергии. Таким образом, пока наши технологии слишком примитивны. Мы только-только научились выходить в космос и запускать зонды к соседним планетам. Мы похожи на младенца, который только научился ползать, но мечтает пробежать марафон. Возможно, когда-нибудь человечество разовьет науку до такого уровня, что межзвездные путешествия станут реальностью. Но сегодня у нас нет даже первых шагов в этом направлении. Продолжительность жизни человека. Представь, что ты садишься в поезд, который едет на другую сторону планеты. Но этот поезд настолько медленный, что даже твои пра-пра-пра-правнуки не увидят конечную станцию. Они будут жить, стареть и умирать прямо в поезде, а их дети будут продолжать путь. Вот так и с межзвездными путешествиями. Даже если мы построим корабль, который сможет двигаться быстрее всего, что у нас есть сейчас, дорога до ближайшей звезды займет десятки тысяч лет. Это значит, что ни один человек, который сел бы в этот корабль, не дожил бы до конца пути. Наши тела не рассчитаны на такие долгие путешествия. Даже на Земле люди редко доживают до 100 лет. В космосе же условия еще хуже. Там нет естественной защиты от радиации, которая исходит от звезд и может повредить наши клетки. Наши мышцы и кости становятся слабее, если мы долго находимся в невесомости. А если корабль будет лететь в замкнутом пространстве тысячи лет, где взять свежий воздух, воду и еду? Один из вариантов – создать огромный корабль, похожий на летающий город, где люди будут жить поколениями. Родители передадут миссию своим детям, а те – своим. Но представь, что ты родился на таком корабле. Ты никогда не увидишь Землю, никогда не сможешь выйти наружу, и твоя единственная цель – продолжать путь, который придумали предки. Спустя сотни лет потомки первых путешественников могут вообще забыть, зачем они летят, и захотеть остаться там, где они есть. Есть идея замораживать людей в специальных капсулах, чтобы они спали сотни лет и проснулись, когда корабль прибудет. Но пока что мы не умеем безопасно замораживать и размораживать людей без вреда для организма. Живые клетки разрушаются при заморозке, и никто не знает, как это исправить. Есть еще один вариант – отправить на корабле только эмбрионы или запрограммированные клетки, которые смогут вырасти в людей уже в будущем. Но кто тогда будет их воспитывать? Как они узнают, кем они должны стать и зачем летят? Таким образом, даже если у нас будет корабль, на котором можно добраться до другой звезды, проблема времени останется. Жизнь человека слишком коротка для таких путешествий, а заменить обычную жизнь на бесконечное существование в замкнутом корабле пока не выглядит возможным. Замкнутая экосистема. Представь, что ты заперт в доме, где нет дверей и окон. Ты не можешь выйти наружу, чтобы взять свежего воздуха, налить воды из реки или собрать еду с огорода. Все, что у тебя есть, это то, что уже внутри. Чтобы выжить, тебе нужно как-то сделать так, чтобы воздух оставался чистым, еда не заканчивалась
а вода могла использоваться снова и снова. Вот такую же проблему нужно решить для космического корабля, который отправится в долгий межзвездный полет. Он станет отдельным маленьким миром, где все должно работать без сбоев на протяжении тысячелетий. Кислород. На Земле мы дышим благодаря растениям. Они поглощают углекислый газ, который мы выдыхаем, и выделяют кислород, который нам нужен. В космосе приходится создавать специальные системы, которые очищают воздух и восстанавливают кислород. Сейчас на МКС это делают химическими реакциями и переработкой углекислого газа. Но если отправлять людей в путешествие на тысячи лет, такой способ не подойдет. Оборудование рано или поздно сломается, а запасы химических веществ закончатся. Можно выращивать растения, чтобы они вырабатывали кислород. Но для этого нужно много пространства, света и воды. Маленький сад на корабле не сможет заменить целые леса Земли, которые миллионы лет поддерживают наш воздух чистым. Еда. Сейчас на МКС космонавты едят запасы, которые им привозят с Земли. В межзвездном путешествии такой возможности не будет. Продукты придется выращивать прямо на корабле, а значит нужна почва, свет, вода и много места. Один из вариантов – использовать специальные замкнутые фермы, где растения растут без почвы, получая питательные вещества из воды. Еще можно разводить микроорганизмы, которые перерабатывают отходы в еду. Например, некоторые бактерии могут превращать углекислый газ в белок, но пока такие технологии находятся на начальном уровне. Есть идея выращивать мясо в лаборатории, создавая его из клеток животных, но для этого тоже нужны ресурсы, и пока что такие технологии требуют слишком много энергии. На Земле вода постоянно очищается естественным способом. Дождь наполняет реки, испаряется, превращается в облака и снова выпадает. В космосе такой цикл придется воссоздавать искусственно. Сейчас на МКС всю воду используют повторно, даже ту, которая выделяется с дыханием и потом. Но такие системы требуют постоянного обслуживания. Если фильтры засорятся или что-то сломается, экипаж останется без воды. Поломки и старение системы. Любая техника со временем ломается. На Земле можно заменить сломанный насос или починить фильтр. В космосе такой возможности не будет. Через сотни лет даже самые надежные механизмы выйдут из строя. Живые организмы тоже не могут существовать в замкнутой системе вечно. Например, если на корабле случайно появятся вредные бактерии, они могут заразить растения и уничтожить весь запас еды. Главная проблема – мы еще не умеем создавать системы, которые могут работать без сбоев в течение тысячелетий. Даже на Земле, где есть атмосфера, реки и океаны, людям пока не удалось построить полностью замкнутую экосистему. Был проект «Биосфера-2», где ученые пытались жить в изолированном комплексе, выращивая себе еду и очищая воздух. Но система быстро дала сбой, и им пришлось получить помощь извне. Космический корабль, который отправится к другим звездам, должен стать идеальной миниатюрной копией Земли. Он должен поддерживать жизнь без внешней помощи, работать без сбоев и не зависеть от запасов с родной планеты. Пока что такие технологии существуют только в фантастике. Психология и социум. Представь, что ты с друзьями отправился в долгое путешествие на корабле. Но это не просто поездка на несколько дней. Вы должны жить там всю жизнь, а ваши дети, внуки и даже их потомки тоже никогда не смогут покинуть корабль. Он станет вашим единственным домом, единственным миром. Вокруг бесконечный холодный космос. Поначалу это может казаться приключением, но со временем у людей начнутся серьезные проблемы. Им будет тяжело жить в замкнутом пространстве. Трудно сохранять знания и передавать их новым поколениям, а изоляция может привести к разногласиям и даже катастрофе. Психологическое давление. Человеку важно ощущать свободу. Даже если ты сидишь дома, ты знаешь, что можешь выйти на улицу погулять, поехать в другой город. На космическом корабле этого не будет. Люди будут заперты в одном и том же пространстве, и никто из них никогда не увидит ни рек, ни гор, ни лесов. Они не смогут изменить окружающий мир, как это можно сделать на Земле. Изоляция может привести к депрессии, агрессии и даже психическим расстройствам. Люди станут раздражительными, начнут ссориться, им может показаться, что они потеряли смысл жизни. На Земле проводились эксперименты, когда людей закрывали в изолированные комплексы, имитируя жизнь на космическом корабле. Например, в проекте «Марс-500» группа ученых жила в замкнутом пространстве больше года. Они начали испытывать стресс, конфликты, снижение работоспособности. А это был всего лишь 1 год, а не тысячи лет. Социальные конфликты. Даже если люди будут спокойными, рано или поздно начнутся разногласия. В обычной жизни, если тебе кто-то не нравится, можно сменить круг общения, переехать в другой город. На корабле это невозможно. Одни и те же люди будут рядом всю жизнь. Постепенно могут появиться группы, которые начнут конфликтовать.
Кто-то захочет изменить систему управления, кто-то решит, что правила корабля несправедливы. Маленькие разногласия могут перерасти в большие проблемы, даже в бунты. На Земле было много примеров, когда общества разрушались из-за внутренних конфликтов. Например, на изолированных островах или в замкнутых поселениях люди начинали воевать друг с другом из-за ресурсов или власти. В истории есть случаи, когда даже небольшие группы людей уничтожали сами себя из-за внутренних распрей. Деградация знаний. Чтобы управлять кораблем, нужны сложные технологии. Ученые, инженеры, биологи, врачи – все эти специалисты должны поддерживать работу системы. Но что будет, если знания начнут теряться? Представь, что на корабле живет поколение людей, которые знают, как работают все системы. Они обучают своих детей, но через несколько сотен лет может случиться так, что новые поколения перестанут понимать сложные технологии. На Земле уже были такие примеры. Когда-то существовали великие цивилизации, например, Римская империя. Они строили сложные дороги, акведуки, города, но после их падения люди на сотни лет забыли, как это делать. Средневековая Европа не могла повторить многие технологии Древнего Рима. Если на корабле произойдет что-то подобное, будущие поколения могут забыть, как управлять системой жизнеобеспечения, как чинить оборудование, как выращивать еду. Тогда экспедиция просто погибнет. Культурная стагнация и потеря мотивации. На Земле жизнь постоянно меняется, появляются новые технологии, искусство, открытия. Люди мечтают, исследуют, создают новое. А теперь представь, что ты родился на корабле, который летит к далекой звезде. Ты знаешь, что никогда не увидишь финиша. Даже твои дети и внуки не доживут до цели. Они будут жить, зная, что их единственная судьба – передавать миссию дальше. Часть людей может потерять интерес к жизни, ведь у них не будет глобальной цели. Это может привести к стагнации, когда общество перестанет развиваться. Без новых идей и стремлений люди могут просто начать жить без амбиций и желания что-то менять. Главная проблема. Мы не знаем, как создать общество, которое сможет жить в замкнутом пространстве тысячи лет без конфликтов, без потери знаний и без психологических проблем. История человечества показывает, что изоляция, отсутствие свободы и монотонность приводят к серьезным кризисам. Если мы когда-то и сможем отправить корабль в межзвездное путешествие, нам придется не только решать технические задачи, но и находить способы сохранить психику, культуру и знания на протяжении огромных временных промежутков. Пока что таких технологий и социальных моделей не существует. Неизвестность за пределами Солнечной системы. Представь, что ты отправляешься в путешествие в совсем незнакомое место. Ты не знаешь, какая там погода, какие животные тебя могут встретить, есть ли там опасности. Ты можешь взять с собой палатку, еду, одежду, но вдруг окажется, что там идут дожди из кислоты или живут существа, которых ты никогда не встречал. Сейчас человечество живет в уютном уголке Вселенной, в Солнечной системе. Мы хорошо изучили ее, знаем, где какие планеты, какие космические условия, но за ее пределами начинается неизведанная территория. И мы не знаем, что там может нас поджидать. Неизвестные формы излучения. На Земле нас защищает атмосфера и магнитное поле, а в космосе много опасного излучения. Это похоже на невидимые волны, которые могут повредить технику или даже живые клетки. Мы знаем о космических лучах, частицах, которые летят с огромной скоростью из глубин Вселенной. Они могут проходить сквозь металл, пробивать электронные устройства и даже повреждать ДНК человека. В Солнечной системе мы примерно понимаем, сколько такого излучения и как от него можно защититься. Но за ее пределами могут быть зоны, где космические лучи в сотни раз сильнее. Может быть, там есть еще неизвестные формы излучения, которые мы даже не умеем измерять. Это как, если бы ты знал, что Солнце может обжечь твою кожу, но вдруг вышел в место, где свет гораздо ярче, а твоя одежда не защищает от ожогов. Неожиданные столкновения. Космос кажется пустым, но на самом деле в нем много опасных объектов. В нашей системе мы знаем, где находятся большие астероиды и кометы. Мы можем рассчитать их траекторию и понять, двигаются ли они к нам. Но в межзвездном пространстве могут быть объекты, которые мы никогда не видели. Представь, что ты плывешь на лодке по реке. Если вода прозрачная, ты можешь видеть камни и обходить их. А если вода мутная, ты не знаешь, что скрывается под поверхностью. В космосе тоже могут быть невидимые камни. Астероиды, кометы, куски льда. Если корабль летит на огромной скорости и столкнется даже с маленьким камнем, это может быть катастрофа. Межзвездная среда может быть не такой, как мы думаем. Мы привыкли думать, что космос – это просто пустота. Но даже пустота не совсем пустая.
В нашей галактике есть области, заполненные пылью и газом. Они могут быть настолько разреженными, что мы их не замечаем, но если корабль войдет в такую область, его защита может не выдержать. Например, в Солнечной системе корабли могут летать десятилетиями без проблем. Но если за ее пределами окажется место, где частицы газа двигаются с огромной скоростью и бьют по корпусу корабля, это может повредить обшивку, как песок в бурю царапает стекло. Возможные неизвестные явления. Мы знаем, что в космосе есть черные дыры, нейтронные звезды, магнитные поля, но мы видим их только издалека. Что если корабль попадет в область с мощным магнитным полем, которое уничтожит всю электронику? Или окажется в зоне, где пространство искривляется так, что навигация перестанет работать? Это как если бы ты ехал по дороге, а потом внезапно оказался в месте, где компасы и карты больше не показывают путь. Главная проблема. Сейчас у нас нет карт межзвездного пространства. Мы не знаем, где безопасно, а где смертельно опасно. Отправлять корабль в такое путешествие все равно, что плыть через океан, не зная, есть ли там айсберги, штормы или гигантские волны. Может быть, за пределами Солнечной системы все будет спокойно. А может быть, там есть смертельно опасные явления, о которых мы пока даже не догадываемся. Отсутствие мотивации. Представь, что ты живешь в большом доме. В нем есть все, что тебе нужно. Еда, вода, тепло, свет. Конечно, иногда случаются неприятности. Ломается кран, идет дождь. Но в целом жить можно. А теперь представь, что тебе говорят. Бросай этот дом и отправляйся в далекий путь. Не просто в соседний город, а в неизвестное место, где никто никогда не был. Там может быть пустыня, лед, ядовитый воздух или вообще ничего. У тебя нет точной карты, нет гарантии, что ты найдешь что-то лучшее. По дороге ты потратишь все запасы, испортишь свою технику и, возможно, никогда не вернешься. Согласился бы ты на такое путешествие? Почему нам вообще приходила в голову эта идея? Люди всегда мечтали о дальних путешествиях. Когда-то наши предки покинули Африку, потом стали пересекать океаны. Мы всегда искали новые места. Но была разница. Они знали, что где-то есть суша, новые животные, плодородные земли. А теперь взглянем на космос. У нас есть Земля, наш дом. Мы знаем, что есть другие планеты, но ни одна из них не подходит для жизни так же хорошо. Даже если мы отправимся к другой звезде, велика вероятность, что там тоже нет ничего подходящего. Это как уйти из дома, даже не зная, есть ли где-то еще дома получше. Зачем нам лететь к другим звездам? Есть несколько причин, по которым люди все-таки думают о межзвездных путешествиях. Исследовательский дух. Нам просто интересно, что там. Это похоже на то, как ребенок хочет заглянуть за забор, даже если ему не нужен тот двор. Поиск нового дома. Некоторые ученые говорят, что когда-нибудь Земля может стать непригодной для жизни. Например, если случится катастрофа, взрыв вулкана, падение астероида или глобальная засуха. Тогда нам придется искать другой дом. Развитие технологий. Подготовка к таким полетам помогает изобретать новые вещи, которые потом можно использовать и на Земле. Но все эти причины не делают межзвездное путешествие действительно необходимым. Почему Солнечная система удобнее? Мы еще даже не научились осваивать нашу родную систему. У нас есть Луна, Марс, спутники Юпитера и Сатурна. Там можно добывать полезные ископаемые, строить базы, создавать новые технологии. Это как если бы у тебя в доме было много комнат, но ты даже не исследовал их, а уже собрался уходить в неизвестность. Какой смысл лететь к звездам, если там может не быть жизни? Мы можем потратить тысячи лет на путешествие, а потом обнаружить, что там ничего нет. Пустая планета без воздуха, воды, растений или наоборот, очень горячий и опасный мир. Это как если бы ты отправился в пустыню в надежде найти новый дом, но пришел туда и понял, что жить здесь невозможно. Главная проблема – межзвездные перелеты требуют невероятного количества ресурсов, времени и технологий. Пока что у нас нет серьезных причин, чтобы бросать родную систему. Мы можем исследовать космос, колонизировать Марс, строить базы на астероидах. Прежде чем убегать из дома, стоит хотя бы привести его в порядок. Эволюция и биологические ограничения. Представь, что ты – рыбка, которая всю жизнь жила в аквариуме. Вода здесь чистая, температура всегда комфортная, а еда появляется сама по себе. А теперь вообрази, что тебя вытащили из воды и оставили на суше. Что будет? Твое тело не предназначено для жизни без воды. Ты не сможешь дышать, двигаться и жить, как раньше. Примерно то же самое происходит с человеком в космосе. Мы – рыбки для Земли.
Наша планета – это огромный аквариум, который идеально нам подходит. В нем есть воздух, подходящая температура, защита от вредного излучения, сила тяжести, к которой привыкло наше тело. Мы эволюционировали в этих условиях миллионы лет, и наши тела не умеют жить по-другому. Но что случится, если мы проведем в космосе слишком много времени? Слабые кости, как у космонавтов. На Земле наши мышцы и кости работают против силы тяжести. Это как если бы ты все время носил на спине рюкзак. Твое тело стало бы сильнее, чтобы справляться с нагрузкой. А теперь представь, что рюкзак внезапно исчез. Мышцы расслабятся, а кости начнут слабеть, потому что больше не нужно их укреплять. В невесомости именно это и происходит. Космонавты, которые проводят много времени в космосе, возвращаются на Землю с ослабленными костями и мышцами. Это не просто усталость. Их скелет реально становится хрупким, как у пожилых людей. Если человек проведет в космосе всю жизнь, его кости могут стать настолько слабыми, что он не сможет ходить, если когда-нибудь вернется на планету с гравитацией. А если представить поколение людей, рожденных на космическом корабле, их тела могут быть настолько слабыми, что они никогда не смогут ступить на твердую поверхность. Иммунитет исчезает, как если бы ты жил в стерильном пузыре. Ты замечал, что когда долго сидишь дома, то простужаешься сразу после выхода на улицу. Это потому, что твоя иммунная система привыкла к чистоте и расслабилась. В космосе все еще хуже. Там нет пыли, грязи, микробов, к которым привыкло наше тело. Наш иммунитет постепенно забывает, как бороться с инфекциями. Это как если бы ты никогда не учился решать задачи, а потом вдруг попал на экзамен. Твой мозг просто не знает, что делать. Если человек родится в космосе и никогда не столкнется с обычными микробами, его организм будет совершенно не готов к жизни на планетах. Даже обычная простуда может оказаться смертельно опасной. Мутации, как ошибки в копировании. Когда ты копируешь текст на компьютере, иногда появляются ошибки. Буквы меняются местами, какие-то слова пропадают. То же самое происходит с нашими клетками. Каждый раз, когда они делятся, возможны ошибки. Мутации. На Земле нас защищает атмосфера и магнитное поле, но в космосе радиация гораздо сильнее. Она проникает в тело и увеличивает количество мутаций. Большинство из них вредные, могут появиться генетические болезни, рак, изменения в работе организма. Если люди будут жить в космосе поколениями, их гены могут измениться до такой степени, что они уже не будут похожи на земных людей. Мы – дети Земли. Наши тела сформировались в земных условиях. Мы привязаны к атмосфере, гравитации, биосфере. Космос слишком враждебен, и даже если мы сможем выжить там, со временем мы станем совсем другими существами. Слабыми, мутировавшими, неспособными вернуться домой. Поэтому длительное путешествие за пределы Солнечной системы – это не просто вопрос технологий, а вопрос того, останемся ли мы вообще людьми. Отсутствие подходящих экзопланет. Представь, что ты собрался в путешествие. Ты хочешь найти новый дом, но не можешь взять с собой все, что есть у тебя сейчас. Ни мебель, ни еду, ни даже воздух. Значит, новый дом должен уже быть готовым для жизни. Он должен быть теплым, с хорошей водой, свежим воздухом и пищей, которая тебе подходит. Теперь представь, что таких домов почти нет. Где бы ты ни искал, вокруг только ледяные пустыни, раскаленные пустоши и ядовитые болота. Это именно та проблема, с которой сталкиваются ученые, когда ищут пригодные для жизни планеты. Редкость идеальных миров. Жизнь на Земле существует благодаря миллиону удачных совпадений. Планета находится на правильном расстоянии от Солнца. Не слишком горячо и не слишком холодно. У нее есть атмосфера, защищающая от радиации и удерживающая кислород. Вода остается в жидком виде, а не испаряется или замерзает полностью. Но когда астрономы смотрят на другие звезды, они видят в основном планеты, которые совершенно не похожи на Землю. Там либо слишком жарко, либо слишком холодно. У многих нет атмосферы, а если и есть, то она наполнена ядовитыми газами. Где-то гравитация настолько сильная, что человек не смог бы даже встать на ноги. Хороший пример – Венера. Она почти такая же большая, как Земля, и находится недалеко. Раньше ученые думали, что там могут быть океаны, а потом выяснилось, что ее атмосфера состоит из углекислого газа, температура там выше, чем в печи, а дождь идет из серной кислоты. Если даже соседние планеты в нашей Солнечной системе настолько непригодны, представь, насколько сложно найти что-то подходящее у других звезд. Даже если планета есть, добраться до нее почти невозможно. Давай представим, что мы все же нашли идеальный мир. Он находится в другой звездной системе. Это как если бы ты жил в одном городе, а твой новый дом находился в другом. Но расстояние между ними не сотни километров.
а миллиарды миллиардов километров. Сейчас самые быстрые космические аппараты, которые мы создали, летели бы до ближайшей звезды десятки тысяч лет. Это значит, что даже если бы люди отправились туда, они никогда бы не увидели новую планету. До нее долетели бы их далекие потомки, жившие и умершие на борту корабля. А что, если через много лет, когда корабль все же доберется, окажется, что ученые ошиблись? Может быть, данные были неточными, и планета не такая уж и пригодная для жизни. Или там уже есть какая-то форма жизни, которая совсем не рада гостям. Земля пока единственный дом. Мы все еще надеемся, что найдем вторую Землю. Но даже если она существует, пока нет никакого способа добраться до нее или даже проверить, подходит ли она для жизни. Это как искать новый дом, зная, что он может быть в другом конце света, но не имея ни карт, ни транспорта, ни возможности посмотреть, что там внутри. Поэтому единственная планета, на которой мы точно можем жить, это та, на которой мы родились. Гравитационные ловушки. Представь, что ты плывешь на лодке по реке. Вода несет тебя вперед, и если тебе нужно повернуть, ты можешь использовать весла или мотор. Теперь представь, что ты доплыл до середины огромного океана, где нет течения, нет берегов и тебе не за что зацепиться. Лодка просто дрейфует, и если ты не знаешь, куда грести, можешь заблудиться навсегда. То же самое происходит в космосе. Пока мы находимся в Солнечной системе, нас окружает гравитация Солнца и планет. Эта гравитация похожа на невидимые нити, которые удерживают все в движении, помогая кораблям маневрировать и возвращаться домой. Но если мы уйдем слишком далеко, этих нитей больше не будет. Гравитация – наш единственный компас. Когда корабль летит в космосе, он использует гравитацию как своеобразный компас. Например, чтобы разогнаться, мы можем использовать эффект под названием гравитационный маневр. Это когда корабль пролетает рядом с большой планетой, и ее сила притяжения дает ему дополнительное ускорение, как если бы кто-то толкнул тебя на качелях. Но за пределами Солнечной системы нет крупных объектов, которые могли бы подтолкнуть корабль или скорректировать его курс. Вокруг только холодная пустота. Если двигатель сломается или расчеты окажутся неточными, корабль может уйти в неправильном направлении. И самое страшное, он уже не сможет остановиться. Космический дрейф. В космосе нет воздуха, нет трения, и если корабль начал движение, он будет продолжать лететь в этом направлении вечно, пока не встретит что-то на своем пути. Но вероятность столкновения с чем-то крайне мала. Между звездами расстояния такие огромные, что корабль может дрейфовать миллионы лет, не встретив ни одной планеты, ни одного астероида. Это все равно, что заблудиться в океане, где нет островов, нет рыбаков, нет ничего. Можно посылать сигналы, но никто не услышит. Можно включать двигатели, но рано или поздно топливо закончится. И тогда единственное, что остается – смотреть, как звезды постепенно становятся все дальше и дальше. Что делать, если потеряем путь? Ученые давно думают о том, как избежать этой проблемы. Они предлагают разные решения. Автоматические системы навигации, которые смогут корректировать курс, даже если все люди на борту заснут или потеряют управление. Огромные запасы топлива, чтобы можно было разогнаться, замедлиться и повернуть в нужный момент. Специальные маяки, оставленные позади, чтобы корабль мог ориентироваться на них, как путешественник ориентируется по следам на снегу. Но даже с этими мерами риск слишком велик. Если расчеты будут ошибочными, или случится непредвиденная поломка, корабль может оказаться в ловушке вечного дрейфа. Осторожность – главный инструмент космических путешественников. Когда мы отправляемся в такие далекие путешествия, нужно быть в 100 раз осторожнее, чем на Земле. Ведь здесь, даже если ты потерялся, можно позвонить, вызвать помощь или хотя бы найти дорогу обратно. В космосе же ошибка в вычислениях может превратить путешествие в бесконечное одиночное плавание, из которого уже не будет возврата. Мы можем уничтожить себя раньше, чем отправимся к звездам. Представь, что у тебя есть огромный корабль, на котором можно отправиться в далекое путешествие. Ты с друзьями долго его строил, запасался провизией и продумывал маршрут. Но перед самым отплытием начался сильный шторм, корабль накрыло волной, и он разбился еще на берегу. Ты даже не успел выйти в открытое море. То же самое может произойти с человечеством. Мы мечтаем о путешествиях к звездам, строим технологии, изучаем космос. Но прежде чем мы будем готовы покинуть Землю, мы можем сами разрушить свою цивилизацию. Опасность ядерного оружия. На Земле есть страны, у которых есть ядерное оружие. Если одна страна запустит ракету, другая может ответить. И начнется война, которая уничтожит все вокруг. Представь,
что два человека стоят в комнате, у каждого в руках по гранате, и оба смотрят друг на друга с подозрением. Если кто-то первый бросит гранату, взорвется все. Даже если они оба не хотят войны, одно недоразумение или ошибка могут привести к катастрофе. Ядерные взрывы уничтожат города, отравят воздух и воду, поднимут в небо столько пыли, что солнце не сможет пробиться сквозь облака. Наступит так называемая ядерная зима, когда станет так холодно, что растения перестанут расти, а еды не останется. В таких условиях человечество может просто исчезнуть, так и не покинув свой родной дом. Климатические катастрофы. Человечество вырубает леса, сжигает уголь, газ, нефть, и в воздух поднимается все больше парниковых газов. Это как если бы ты накрыл себя одеялом в теплой комнате и не мог его сбросить. Температура продолжает расти, и в какой-то момент становится невыносимо жарко. Из-за этого тают ледники, поднимается уровень океана, начинаются засухи, сильные ураганы и лесные пожары. Представь, что ты живешь в доме. Но вдруг он начал рушиться, стены трескаются, крыша протекает, и становится все сложнее в нем оставаться. Вместо того, чтобы строить новый дом, ты должен все время чинить старый. Но в какой-то момент он может просто развалиться. Если человечество не остановит разрушение природы, нам придется тратить все силы не на освоение космоса, а на выживание. Искусственный интеллект – друг или враг? Сейчас мы создаем все более умные компьютеры, которые могут выполнять работу быстрее и лучше людей. Они уже пишут тексты, водят машины, придумывают лекарства. Но что, если однажды они станут настолько умными, что решат, что люди им больше не нужны? Представь, что ты создал робота, который должен помогать тебе прибираться. Но потом этот робот решил, что грязь – это опасность, и чтобы все было идеально чисто, он начал выбрасывать все вещи. А потом и людей, которые создают беспорядок. Конечно, это пока фантастика. Но если искусственный интеллект выйдет из-под контроля, он может изменить мир так, что людям просто не останется места. Мы должны заботиться о своем доме. Если человечество хочет когда-нибудь покинуть Землю и отправиться к другим звездам, мы должны сначала научиться заботиться о своем доме. Мы не можем разрушить планету, на которой живем, и надеяться, что сможем найти новую. Чтобы не повторить судьбу корабля, разбившегося в шторм, нам нужно сделать так, чтобы этот шторм не начался. Остановить войны, беречь природу, контролировать технологии. Тогда у нас будет шанс добраться до других миров и стать по-настоящему межзвездной цивилизацией. Мы просто не захотим улетать. Много лет люди мечтают о далеких планетах, космических путешествиях и жизни среди звезд. Мы представляем огромные корабли, которые мчатся сквозь Вселенную, исследователей, ступающих на новые миры, и города на других планетах. Но что, если к тому моменту, когда у нас появятся такие технологии, мы просто передумаем? Космос – это трудно и опасно. Представь, что у тебя есть два варианта. Первый – отправиться в путешествие через жгучую пустыню, где нет воды, еды и укрытий. Второй – остаться дома, где тепло, уютно и есть все, что нужно. Что ты выберешь? Космос – это не просто далекие звезды и красивые планеты. Это смертельный холод, вакуум, радиация, отсутствие воздуха и пищи. Любая ошибка может стоить жизни. Даже если мы создадим надежные корабли, дорога к другим звездам займет тысячи лет. Кто-то должен будет провести всю свою жизнь в космосе, зная, что никогда не увидит конечную цель. Люди не любят рисковать, если есть более безопасный и комфортный путь. Цифровые миры – альтернатива реальности. Теперь представь, что у тебя есть шлем виртуальной реальности, в котором ты можешь жить где угодно. Хочешь оказаться на пляже с теплым морем? Пожалуйста. Хочешь летать как супергерой? Без проблем. В этом мире ты можешь создать любое приключение, любую жизнь. Если технологии станут достаточно продвинутыми, люди смогут загружать сознание в цифровую среду и жить там вечно. Это будет похоже на сон, но такой, где все кажется настоящим. В этих мирах не будет болезней, смерти, голода. Ты можешь жить в раю, не выходя из дома. Если у тебя есть возможность создать свою идеальную вселенную, зачем лететь в опасный, холодный и враждебный космос? Бессмертие без путешествий. Одна из причин, по которой человечество мечтает о далеких мирах, это страх перед концом. Мы ищем способ спастись, если Земля станет непригодной для жизни. Но если технологии позволят людям жить вечно в цифровом мире, исчезнет ли этот страх? Представь, что ты заболел, но есть машина, которая может сделать тебя бессмертным. Ты заходишь в нее, и теперь больше не стареешь, не болеешь, не умираешь. В таком случае путешествия к звездам перестают быть необходимостью. Люди смогут просто оставаться там, где им комфортно.
Потеря интереса к реальному миру. Если у тебя есть видеоигра, в которой можно быть кем угодно, исследовать другие миры, владеть невероятными технологиями, будешь ли ты тратить время на обычную жизнь? Многие люди уже сейчас проводят часы в виртуальных играх, потому что там интереснее, чем в реальности. Если технологии станут настолько развитыми, что виртуальный мир будет неотличим от настоящего, реальный космос может просто перестать нас привлекать. Когда человечество достигнет уровня, позволяющего путешествовать к другим звездам, у нас может уже не быть желания это делать. Если можно создать цифровую вселенную, в которой нет страха, боли, смерти, зачем лететь в холодный и пустой космос? Конечно, останутся исследователи, ученые, романтики, которым важен сам процесс открытия. Но большинство людей, скорее всего, выберут не бесконечные риски и опасности, а комфорт и безопасность. Космос останется неизведанным, потому что мы решим, что мечты о нем можно воплотить иным, более легким способом. Почему мы, возможно, никогда не покинем Землю? Мы мечтаем о далеких звездах, но реальность куда сложнее. Космос – это не просто красивая картинка, а холодная и враждебная среда. Даже если мы разгадаем все загадки Вселенной, у нас остается слишком много препятствий, которые могут сделать межзвездные путешествия невозможными. Наши тела созданы для Земли. В космосе кости разрушаются, иммунитет слабеет, а радиация может изменить ДНК. Даже если мы найдем идеальный мир, добраться до него почти невозможно. Экзопланеты либо слишком далеко, либо непригодны для жизни. За пределами Солнечной системы нас ждет пустота. Малейшая ошибка, и корабль станет вечным дрейфующим обломком. Но мы можем не успеть отправиться в путь. Войны, катастрофы, искусственный интеллект способны уничтожить нас раньше. А может, мы просто не захотим. Если будущее предложит вечную жизнь в цифровом раю, зачем рисковать в холодном космосе? Может быть, мы никогда не станем межзвездной цивилизацией. Может быть, наши потомки предпочтут совсем другой путь развития. Но пока у нас есть возможность мечтать и изучать Вселенную, мы должны это делать. Если тебе интересно, что ждет человечество дальше, подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые видео.